Друзья, всем привет! В этом видео я покажу, как легко растопить камин. Смотрим. Так, друзья, почистил каминчик. Значит, 2 дня топки. Золы получилось чуть-чуть не полное ведро. Вот до такой степени я его почистил. Ну, как бы чище особо не нужно. То есть этого достаточно. Сейчас будем загружать камин. И я вам покажу, как это все дело легко поджечь. Так, друзья, заложил 2 палочки, скажем так, вертикально, 2 горизонтально. Сейчас закладываем запал наш. Наш запал — это шишка. Закладываем шишечку. И дальше закладываем дрова. Оставляем щелочку, чтобы можно было просунуть бумагу, запалить шишку. И шишка запалит все остальное. Сейчас я вложу полностью дрова и покажу, как это все запаливается. Так, друзья, все, дрова заложил. Можно было еще, конечно, набить, но я думаю, хватит. Вот наш стартер, вот он. Значит, я взял бумажечку, вот так свернул. Сейчас ее подпаливаем и зажигаем. Вот, забыл сказать, конечно, дрова не должны быть мокрые, дрова должны быть высушенные. Если будет мокрое, я думаю, этот метод вряд ли поможет. Надо будет что-то более серьезное предпринимать. Ну все, наша шишка уже подпалилась. Процесс пошел. Закрываем дверцу. Оставляем щелку. То есть дверь плотно не закрываю. То есть плотно дверь закрыта вот так. Мы ее делаем вот так. Дополнительно сейчас открываем поддувало. Ручку поддувала. Вот, кстати, открыто. Ну все. Сейчас она пошло шишка гореть. Сейчас растопит костер. Я пока поставлю на паузу и включу примерно минут через 2-3, когда уже все будет хорошо гореть. Так, друзья, прошло 2 минуты. Наша шишка, наш стартер догорел. Сейчас подойду поближе, покажу. И дрова у нас уже схватились. То есть уже горит не шишка, уже горят дрова. Вот. Сейчас буду уменьшать щель дверцы. Немножечко ее подзакрою, но не до конца еще. Таким образом она еще погорит 2 минуты. И я ее полностью закрою. Значит, при поджиге тяги достаточно, чтобы дым не попадал вовнутрь. То есть даже вот оставляя эту щель, никакой дым вовнутрь не попадает. То есть оно как, я не знаю, как насос работает. То есть воздух он в себя втягивает, а вылетает отработанный только через выхлопную трубу. Если открыть полностью дверцу камина, естественно, полетит сюда дым. Вот. Ну, при поджиге, оставляя щель, ничего не попадает. Вот. Ну и не будем, наверное, ждать сейчас, пока оно все заработает до конца, загорится. Значит, дальше процесс будет происходить. Я полностью закрою дверь и следующим этапом потом закрою поддувало, когда уже полностью все дрова, скажем, начнут гореть. Ну, примерно на это требуется где-то 10, 12, 15 минут. И я закрываю поддувало. И оно уже работает максимально придушено. Пламя начинает немножечко сбавляться. Ну и дрова, так скажем, горят немножко медленнее при недостатке кислорода. Но зато гораздо дольше. Так что вот так все это дело устроено. Ладненько, друзья, на этом все. В общем, всем, кому было видео полезно или интересно, ставим лайкосы. Всем удачи, всем пока.